«Вера» представляет. Сегодня, 17 января, Церковь вспоминает Собор 70 апостолов, мученика Зосиму Пустынника, священномученика Александра Скальского, священномучеников Стефана Пономарева и Филиппа Григорьева. У Иисуса Христа, кроме первых 12 учеников апостолов, были и другие последователи. Евангелие от Луки описывает, что после преображения Господня последний год земной жизни Спасителя Он призвал 70 других учеников. «Жатвы много, а делателей мало». Так Христос обратился к ним. Сегодня Церковь празднует Собор святых 70 апостолов и вспоминает их. Не все имена этих 70 известны нам из Писания. Многие сохранились в Священном Предании. К ним относят, например, евангелистов Марка и Луку. Включают в это число 70 и обращенных 12 первыми учениками, в частности, последователей апостола Павла. Все 70 прославились тем, что после сошествия Духа отправились на проповедь Евангелия в самые разные уголки мира. Многие из них стали узниками за Христа. Многие приняли венец мученической смерти. В течение года совершается память каждого из 70 апостолов. А сегодня их почитают всех вместе, в знак того, что дела каждого равно важны для Церкви. Всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу.
славу Твою, як сподобил єси нас, причаститися святым Твоим божественным бессмертным и животворящим тайнам соблюди нас во Твоей святыни. Весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Видехом свет истинный, прияхом Духа Небесного, обретохом веру истинную, нераздельней Троице поклоняемся. Тобою нас послаешь. Господи, возвак Тебе услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, возвак Тебе услыши мя, вон ми глас умоления моего. Внегда возвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправит самолитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устах моих. Не уклони сердце мое словеса лукавствия, не в чревати вины о гресе.
Благословен Бог наш всегда.